Друзья, всем большой привет! Вы на канале Billy Bob. Сегодня у нас отдельный обзор на годный девайс, а именно на клавиатуру от компании Dark Project, модель KD87A Optical Red. Цену на данную клавиатуру вы сейчас увидите на экране, ну а ссылочки все будут в описании. Ну и давайте не будем затягивать, давайте распакуем посылочку и посмотрим, что это за клавиатура, и будем с ней разбираться. Вот таким образом, прям жестоко все это дело разрежем и достанем наш девайс из посылочки. Нас встречает красивая коробочка. Клавиатура у нас поставляется вот в такой вот красивой упаковке. Здесь у нас сразу изображение клавиатуры, модель. Клавиатура у нас в белом цвете. И кейкапы у нас выполнены, как написано, по новой технологии. Shade Print с боковым расположением символов. Также здесь есть полезная информация. Есть информация по поводу механизмов. Давайте я вам поближе покажу, чтобы вы могли рассмотреть. Вот такая вот информация. То есть здесь какая сила нажатия, сколько до срабатывания, а точнее ход. До срабатывания здесь, кстати, почему-то не указано. Здесь... нет, хотя указано, но уже на графике. То есть, смотрите, ход механизма 4 мм, а до срабатывания здесь 2 мм идет. Также здесь вот такая вот информация. Кейкапы из чего сделаны. Обычный ABS пластик у нас здесь использован. Также про Gateron, про механизмы Optical 2.0, если я не ошибаюсь. И вот дальше вот такая вот информация. Клавиатура у нас 80%, это форм-фактор TKL. Давайте мы распакуем данную клавиатуру до конца и посмотрим на нее уже вживую. Ну и будем, собственно, разбираться, потому что, в принципе, да, вот эта информация, которая здесь есть, она как бы вводная. Надо все-таки смотреть вживую. Открываем коробочку, и здесь нас встречает уже, собственно, сама клавиатура. Так, здесь у нас инструкция. Также есть набор клавиш, как они у нас работают, за что отвечают. Это в сторону. Гарантийный. Имеется вот такой вот набор. Здесь у нас инструмент для снятия кейкапов. Также фиксатор провода. Инструмент для того, чтобы извлекать свечи, то есть механизмы, если простым языком. И вообще давайте я постараюсь простым языком, без всяких вот этих вот таких замороченных названий. Я все-таки не техноблогер, поэтому в принципе для меня это все чуть сложно. Я лучше простым языком вам все расскажу. Да, кстати, вот эти вот механизмы, они у нас как бы пробные, и плюс мы в принципе можем их использовать. То есть это очень прикольно. То есть мы можем попробовать посмотреть. Здесь стоят красные, но здесь у нас красный, синий, коричневый и черный. Мы можем потестировать и определиться, какой механизм нам больше нравится. Кстати, все механизмы смазаны с завода. Вот такой вот провод идет у нас в комплекте. Он у нас USB Type-C. В принципе, мы, грубо говоря, можем использовать практически любой провод. Ну, не прям практически, все-таки надо попробовать. Не каждый, возможно, подойдет провод, но так в целом удобно. То есть, да, если этот провод даже выйдет из строя, можно подобрать какой-нибудь другой USB Type-C. И будет счастье. Так, убираем чуть-чуть коробочку в сторону. И давайте посмотрим уже на клавиатуру. Кстати, здесь у нас где-то еще про вес написано. Весит клавиатура 865 грамм. Вот таким вот образом клавиатура у нас выглядит. Блин, прикольно, слушайте, ребят. Первый раз я держу в руках клавиатуру с боковым нанесением значений, а точнее символов на кейкапы. Очень прикольно это выглядит. Кстати, здесь есть полноценная подсветка. Подсветочку можно настраивать. Есть софт. Можно через софт, можно настраивать также, в принципе, и здесь. Но через софт можно настроить прям точечно. Для того, чтобы задать
клавиши, то есть можно прям полноценно под себя ее подстроить. Это круто. Форм-фактор TKL, это имеется в виду, да, здесь у нас нет вот отсека, а точнее вот этой панели цифровой. Ну, в принципе, для игры она и не нужна. Давайте я вам постараюсь поближе показать, как выглядит клавиатура. По-моему, знатно. По-моему, очень-очень, правда, годно. Очень прикольно. Кстати, здесь, если я правильно понимаю, здесь у нас символы нанесены с помощью лазера. Но в целом, да, как бы у нас получается, они не сотрутся, потому что они находятся у нас сбоку. Конечно, не всем будет сходу удобно пользоваться такой клавиатурой, но вот так вот я сижу перед клавиатурой, мне все видно. Плюс здесь подсветочка имеется. Тут у нас и стабилизаторы, внутри в клавиатуре имеется шумоизоляция для того, чтобы клавиатура у нас сильно не клацала. Корпус здесь закрытый. Все механизмы, я уже сказал, они смазаны с завода. Да, они там, возможно, не совсем достаточно смазаны конкретно для вас. В принципе, можно все разобрать, еще раз смазать, и будет счастье. Так, давайте посмотрим, как она снизу у нас выглядит. Снизу у нас клавиатура выглядит вот таким вот образом. Здесь у нас имеется наклеечка, Dark Project, модель и вся полезная, скажем так, информация по поводу клавиатуры. Имеются 4 резиновые ножки. Также у нас двухъярусная регулировка подъема клавиатуры имеется. На ножках подъема также имеются прорезиненные вставочки. И вот здесь вот у нас разъем для провода. Давайте посмотрим, как это выглядит. И также имеется канал для провода. То есть мы провод можем вывести в центре, либо слева или справа. Это очень удобно. И при этом у нас в комплекте есть фиксатор провода, чтобы провод у нас случайно не выскочил. У нас вот такая вот заглушечка пластиковая ставится вот сюда. И на 2 самореза у нас все это дело прикручивается, на 2 винтика. И все круто. Так, давайте попробуем поднять чуть клавиатуру, посмотрим, как хорошо ли будет видно. Да также хорошо видно. Все огонь. Кому-то не нравится ABS пластик, кому-то нравится. Здесь все дело вкуса. В принципе, ABS пластик, он со временем как бы засаливается, затирается и уже чуть-чуть начинает скользить. Но для людей, которые могут печатать вслепую, эта клавиатура однозначно подойдет. А так остальным надо будет, грубо говоря, чуть-чуть привыкнуть. Давайте поклацаем по клавиатуре, а вы послушаете. Точнее, я как бы, да, поклацаю, вы послушаете и оцените, пожалуйста, в комментариях, как вам звук клавиатуры. Не слишком ли она громкая? Как по мне, клавиатура на ощупь очень приятная. Нажимаются клавиши мягенько, приятно. Мне лично все нравится. Да, есть звук, но все-таки это у нас механическая клавиатура, и это нормально. И как по мне, здесь звук не очень громкий, если, конечно, ну, как бы сильно по клавиатуре не стучать. Но если играть, вполне, очень даже. Мне лично все нравится. Также у нас на механизмах, на свечах, у нас имеется RGB подсветка полноценная, опять же, да, там все настройки имеются и так далее. И здесь подсветочка, смотрите, у нас сбоку, то есть светодиод у нас находится сбоку на свече. То есть если мы поменяем кейкапы, то подсветка у нас здесь будет не такая яркая, как она здесь изначально задумана. Потому что у нас нанесение сбоку символов и светодиод у нас также находится сбоку. Но, в принципе, у Dark Project есть комплекты сменных кейкапов. Можно всегда прикупить и поменять на те, которые вам больше нравятся. То есть, если вам не нравятся вот такие вот стандартные, можно там поставить разноцветные, но опять же с боковым нанесением. И вот так вот, если, кстати, попробовать вот эти вот пробники, да, сменные свечи разного цвета, есть реальная разница. Ну-ка.
Красный нажимается очень-очень мягко. Синий, например, он механический, чисто здесь слышно, как механика работает очень сильно. Коричневый помягче и черный тоже помягче. Вот самый жесткий это вот синенький. То есть опять же можно синий выбрать, если вам нравится прям вот это клацание. Такое сильное клацание. А вот красные самые-самые получаются мягенькие. Ну и давайте будем ее тестировать. Посмотрим, как она у нас, собственно, работает. И проверим мы все это дело в темноте. Потому что, в принципе, да, с таким освещением будет плохо видно, как у нас работает подсветка. Поэтому мы сейчас втыкаем провод, фиксируем его и подключаем все это дело к компьютеру и посмотрим, как она выглядит в темноте. Так, ну что, ребят, вот таким образом у нас выглядит клавиатура в рабочем состоянии, когда она у нас уже с подсветкой. Подсветку мы здесь можем настроить либо на самой клавиатуре, либо мы можем настроить подсветку уже в приложении. Также в приложении, если я не ошибаюсь, мы можем назначить клавиши, раскладку. То есть мы можем полностью настроить клавиатуру под себя. И это очень-очень хорошо. Даже здесь, кстати, на клавиатуре есть две клавиши, которые запоминают набор клавиш. Смотрите, мы нажимаем FN, дальше End, и у нас начинают моргать две клавиши. Мы можем назначить на каждую из клавиш, можем назначить какую-то раскладку, которая нам нужна. Допустим, вот нажимаем вот эту клавишу и назначаем вот эти три, собственно, клавиши. Также, смотрите, каждый раз нажимая, когда мы настраиваем, мы можем сделать их разноцветными, для того, чтобы нам было удобно. Ну, а дальше мы, по идее, просто End нажимаем, и у нас все это дело, по идее, сохранилось. Да, у нас сохранилась раскладка, которую мы здесь назначили. И вот на этой вот клавише здесь назначены вот эти вот клавиши, вот эта вот раскладка, опять же, для удобства. И мы можем вот здесь также менять цвет. Можем сделать, чтобы у нас вот такая подсветка была. И все в этом духе. Вот такая вот RGB подсветка, по-моему, очень выглядит прикольно. На камеру не знаю, хорошо ли видно или нет, но вот так вот вживую очень прикольно. И вот эти вот символы, которые у нас нанесены сбоку, вообще ни разу не мешают. Единственный момент, я заметил, здесь местами просвечиваются светодиоды. То есть бьют чуть-чуть по глазам, но буквально местами. То есть из-за того, что светодиоды располагаются не по центру, а сбоку, как бы, да, грубо говоря, они бьют прям вот на меня, и я чуть-чуть их вижу. То есть чуть-чуть они как бы так просвечивают вот именно под кейкапом. Ну, в принципе, это никак не мешает абсолютно. И к этому можно привыкнуть и не обращать на это внимания. К тому же, в принципе, можно донастроить яркость, и не так сильно ярко она будет светить. И все будет окей. Ну, нажимается она очень здорово в белом цвете. Даже, мне кажется, гораздо интереснее, нежели чем в черном. Ребят, я сейчас был приятно удивлен, когда включил 3 софтбокса. Я думал, подсветка будет уже не видна, но я оказался неправ. И я был просто очень приятно шокирован, как это все выглядит при свете. Здесь, смотрите, подсветка сейчас включена зеленого цвета, и символы подсвечиваются зеленым. То есть, в целом, подсветку я практически не вижу. Чуть-чуть я вижу между клавиш свет зеленый, но вот эти символы у нас все стали зеленого цвета. Давайте я вам покажу поближе, чтобы вы могли понять, о чем я говорю. Смотрите, они реально зеленого цвета. А если я сейчас поменяю подсветку, поставлю какой-нибудь другой цвет, допустим, давайте поставим, ну, какой-нибудь там красный, наверное. Вот, красный цвет подсветки, то у нас символы стали красного цвета. Смотрите, это просто шикарно.
правда, мне очень нравится, как все дело выглядит. Потому что вот так вот, я думал, что она будет просто белая и белая, да, будут как бы у нас символы, также такого серенького цвета, да, как после гравировки, но оказалось все не так. Оказалось, светодиоды в принципе умудряются подсвечивать вот эти вот символы, и очень все хорошо видно. И если честно, мне даже так удобнее. Я вот так сейчас смотрю на эту клавиатуру, и мне удобнее, что как бы символы у нас сбоку. Мне их лично лучше видно, нежели чем они находятся у нас под пальцами. Но это если вы сидите вот так вот ровненько, прям перед клавиатурой и просто печатаете. Если сидеть над клавиатурой, конечно, будет не очень хорошо видно. Но в целом надо просто привыкнуть к этому, и все. Да, кстати, клавиатура у нас за счет прорезиненных ножек очень уверенно стоит на столе и никуда не убегает. То есть вот так вот, даже если просто ее двигать, она чуть-чуть прям сдвигается и все. А если просто печатать или играть, то она вообще никуда не денется. Ну и так, для того, чтобы подытожить, ребят, мне лично клавиатура очень понравилась. Многие отмечают, из минуса это ABS пластик. Именно ABS пластик, из которого сделаны у нас кейкапы. Но лично мне это никаким образом не мешает. Меня лично все устраивает. И если говорить о том, что клавиши у нас кейкапа, они затрутся, засалятся, в принципе, все затирается и засаливается, все что угодно. И поэтому, в принципе, если, да, там, в течение года вы будете активно пользоваться клавиатурой и чуть-чуть здесь что-то затрется, засалится, можно потом просто поменять кейкапы и не заморачиваться. В принципе, у вас уже вся основа есть, то есть хорошее, так скажем, оборудование на борту, а кейкапы их всегда можно поменять на те, которые вам больше нравятся. Так, здесь еще момент, он и плюс, и минус. Здесь по поводу чистки клавиатуры. Здесь у нас как бы не скелетон, у нас закрытый корпус пластиковый. И, в принципе, возможно, да, чуть-чуть будет неудобно ее чистить. Но в целом здесь все достается, можно все разобрать, все почистить, все смазать. И поэтому, в принципе, я не знаю. По-моему, это не минус, это норма. То есть, как бы, да, это небольшое такое неудобство, к которому, опять же, привыкаешь. Из удобства это у нас ножки с двойной регулировкой. Это очень хорошо. Очень меня, честно говоря, раздражает, когда у нас всего одна ножка. Все-таки иногда хочется пониже, повыше. Это очень большой плюс лично для меня. Провод мы можем расположить как нам удобно. И глобальный, вот такой прям здоровый плюс, это то, что провод у нас сменный. То есть мы можем всегда, в принципе, использовать какой-то другой провод, то есть мы можем не заморачиваться, не вот этот провод, а какой-нибудь там, не знаю, другой, необычный. Может быть, есть у вас какой-то там дорогущий провод, который вам очень нравится, мы можем поставить на эту клавиатуру и будет вообще супер. Да, кстати, провод у клавиатуры 1,8 метра. Если я правильно помню, я сейчас себя еще раз проверю, да, 1,8 у нас практически 2 метра у нас провода. Это очень-очень, опять же, хорошо. В принципе, вот реально, я бы сказал, что эту клавиатуру однозначно можно заказывать. Ребят, ссылочки в описании. И вообще, в принципе, у Dark Project очень много клавиатур, которые, мне кажется, многим понравятся. Поэтому, ребят, если искали что-то подобное, ссылочки, опять же, в описании. Можете смело приобретать. Это действительно хороший девайс. Ну и как всегда, ребят, хотел бы сказать большое спасибо тем людям, которые досмотрели это видео до конца. Спасибо вам большое, вы лучшие. Ну и по традиции секретное кодовое слово. Сегодня я хотел бы вас попросить, чтобы вы написали в комментариях, в какую игру вы любите играть. И я буду точно знать, что именно вы досмотрели это видео до конца. Ну и на сегодня это, в принципе, все. Надеюсь, данное видео вам понравилось. Если понравилось, ставьте лайк, обязательно подписывайтесь на мой канал и не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Но если у вас есть возможность сделать репост этого видео в любую социальную сеть, то вы очень поможете каналу. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.